Добрый ранок. Сегодня у нас по плану техобслуживания Олегового велосипеда. Мы все катаемся на велосипедах. И мы это начали в COVID, да, начали практиковать выезды на велосипедах всей студии. Потом это переросло такое достаточно большое увлечение. То у меня, например, три велосипеда: один здесь, один дома, один на даче. И как бы на всех на трех я. Ну, раньше ездил регулярно. В 2020 или 2021 году я за год проехал 10 тысяч километров на велосипеде. Так что, ну, как бы все серьезно. Пошли. Добрый день Мы пришли, увидели у вас тут такие Какие-то изменения в студии Диванчики Так красиво И мы решили с Каем сегодня прийти на новую фотосессию Каюша, пошли Це пан Олег працював в нашій студії до 24 лютого. Далі він сам розкаже вам свою історію. Дійсно потрапив сюди в 25-му році, і приємно бачити те, що зроблено багато з цього моїми руками. Насправді, до самого початку широкомасштабної війни я працював тут навіть. Трохи жив тут. Напередодні початку війни я поїхав в Харків до батьків. Там в мене були певні справи. І саме 24 лютого я повинен був повертатися сюди. Але сталося, як сталося: прокинувся від вибухів у Харкові і зрозумів, що потрібно йти воювати, що це війна. І так, від самого початку я потрапив в підрозділ, який згодом став називатися Кракен. Дуже пишаюся тим, що я є частиною цього підрозділу. Так дуже складно, але відповідально. Спецпідрозділ Кракен визволяв Харківщину. Ми Виконували завдання на Донбасі, на півдні країни. Різні завдання, дуже важкі, але ну, це потрібно. І ми наближаємо перемогу, наближаємо той час, коли в нас повернеться мирне життя. Побачимось знову тут. Буде цікаво, буде дуже цікаво і буде мирне, прекрасне життя. Всем привет! Uh, у нас в студии довольно много всяких приблуд и вещей, которые появлялись или исчезали uh, разными путями. Есть несколько музыкальных инструментов, вот, которые спрятаны, не спрятаны, но тем не менее они есть. Используют их и для съемок, и в принципе как реквизит какой-нибудь. Пианино, например, на нем любят играть дети в ожиданиях съемок. От скуки, наверное. Гитары тоже. У нас их несколько. Они тоже были принесены сюда Олегом. Абсолютно расстроенные, никому уже не нужные штуки, которые просто пылятся и добавляют какой-то, наверное, изюминки непосредственно нашему холлу. Сегодня к нам пришел молодой актер театра на съемку видеовизитки, видеохолл. История в том, что пока он ждал съемку, он увидел гитару. Быстренько ее поднастроил, как умел, и непосредственно сыграл очень интересный такой трек, который непосредственно писал его друг. Как раз сейчас выходит солнце, и в хорошем освещении мы попытаемся для вас записать и запечатлеть эту историю. Що далі буде, знає лише Бог, але точно не люди, Ваше що зло не забуде з нами. Правда прибуде От вічно таме те у пекельнім котлі. Не врятую вас чудо, супостат, ви нащадка і не відмитись від бруду, зустрінемося в судний день на горючій ріллі. Глянь в очі мої, Що бачиш ти з кров'ю за правду? Бунтарство мовчать, бридкі, щури, здохнуть вони. Попіл згорить псевдо-царством. Це пісня мого товариша, який написав її в перші дні повномасштабного вторгнення. Зараз він служить, за що йому дуже дякую. Так, добрий день. Сьогодні у нас в студії цікавий гость. Сейчас он представится и сам про себя все расскажет. Здравствуйте. Очень приятно находиться у вас в студии. Меня зовут Валерий. Хотел бы вам немного рассказать про проект Фанерон Маск. Некоторые люди, которые смотрят это видео, наверняка уже знакомы с моим творчеством. Ну а для остальной части аудитории немного истории. В 2017 году Маска номер один было сделано исключительно из воздуха. Эти мысли по поводу проектов рождаются непосредственно в тех случаях, когда, конечно же, мы имеем дело с творчеством. Чего и вам советую. Творите, развивайтесь, и все, что вы думаете в голове, излагайте, пишите и действуйте. Спасибо. Ты сам родом из Харькова, как я понял, да? Ну да, сейчас вынужденно переехал. Ну, конечно, да, в Харьков, Украина. Не, а почему интересуюсь? Я сам родом с Харькова, с ХТЗ. А, очень приятно. Мы, наш, наш в Харьков на самом деле известен не только, <laughs> не только мною. Вот. Э, в Харькове происходят иногда очень интересные, так сказать, сейшены да или фесты допустим как на хэллоуин и конечно же меня приглашают туда и я очень рад поделиться чем-то что может вызвать какую-то эмоцию и еще хочу сказать так безусловно европейский уровень э, аж, выше и конечно только стремление э, и опыт попытки попытки и снова попытки для okay. того чтобы увидеть это все на больших экранах. Мне еще нужно немного времени. Как ты пришел к этим маскам? Вы знаете, на самом деле, я даже не могу вам ответить однозначно, поскольку это все начиналось еще с детства. У меня бабушка Светлана Сергеевна очень любила театр, очень любила всякие выступления. Порой меня брала тоже с собой. В детстве это, конечно, не очень доставляет удовольствие, но с возрастом ты начинаешь немножко понимать и замечать вещи, которые не видно, просто сидя в закрытых квартирах и четырех стенах. Выходите на улицу, выходите в люди, выходите в свет, общайтесь с интересными людьми. И конечно же, у вас появится, Новые идеи по поводу того, как это случилось в 2017 году. Э, всю жизнь немного касаясь субкультур темного направления, э, это, конечно же, готы, эма, непосредственно панкультура, потихоньку накапливается, в общем, резервуар, да, который в конце концов потом отворяется. И мы видим с вами результат. Никто этому не учил, никто меня не направлял в этом плане. Единственное, что я с детства, вот, как бы рисую, музыкой увлекаюсь, играю на музыкальных инструментах, пишу стихотворения. В будущем собираюсь э, издавать прозу. Ну и, конечно же, развиваться не только в направлении масок, поскольку Фанерон Маск это только одна часть от всего проекта. В будущем Фанерон Фэшн предусматривает собой модные показы. Создание клипов, возможно, даже кинематограф. Спасибо, друг мой. Такие вот интересные люди на студии. Все теперь вставай и уходи.